«Прости, Нэнси, но решение вступает в силу сразу. Твою должность убирают». Так сказал мужик из отдела кадров. Он даже не посмотрел мне в глаза, просто щелкал своей глупой ручкой, как будто считает, сколько людей пришло на родительское собрание, а не ломает чью-то карьеру. А мой начальник Дэвид, с которым я работала целых 6 лет, сидел за столом и ухмылялся, как будто только что тихо пукнул, и ему это сошло с рук. Помню, у него был синий галстук с белыми корабликами, криво завязанный. Наверное, он думал, что он капитан яхты, а не человек, который только что уволил 48-летнюю женщину за неделю до того, как она должна была получить премию. Я отдала этой компании 7 лет, работала по 12 часов в день, а по выходным пила от усталости, как будто в клинике, где лечится моя мама от рака. Я видела таблицу с премиями. Там было минимум 40 тысяч, и я уже мысленно потратила эти деньги на счета за лечение и ремонт крыши у мамы, чтобы зима ее не раздавила. Но Дэвид начал реструктуризацию. А это значит уволить всех, кто имеет совесть и зарплату больше, чем карманные деньги его любимого стажера. Я медленно встала, стиснув зубы так сильно, что могла бы их сломать. «Выходное пособие есть?» — спросила я, стараясь говорить вежливо, и возненавидела себя за это. «Стандартный пакет», — вякнул Шарбо, как чайка, охраняющая свою картошку фри. 3 недели оплаты, если не будет проблем. «Ну уж нет, я не собираюсь портить вашу премиальную вечеринку», — ответила я, схватив сумку, пальцы будто стали стеклянными. «Если ты сейчас держишь свою кружку с кофе крепче, чем терапевт твой договор о неразглашении, сделай мне одно маленькое одолжение. Нажми «Подписаться». Я знаю. 97% из вас просто пролистывают эти истории. Как будто вы призраки в магазине техники. Но я пытаюсь набрать первые 10 тысяч подписчиков. Как опоссум, который залез в ловушку для енота. И каждое нажатие важно. Давайте покажем корпоративной карме, что алгоритмы тоже могут кусаться. Ну ладно, вернемся к моменту, где меня раздавили морально в переговорке. Я не плакала. Тогда нет. Я вышла, расправив плечи. Через офис, где все внезапно стали очень заняты. Уставились в таблицы и завязывают шнурки. Мой стол теперь пустой. Как гроб, ждал меня. Я начала собирать свои вещи в коробку. Фотография мамы, где у нее еще были волосы. 3 кружки, 1 с трещиной, 1 в пятнах. 1 с саркастичной надписью. 12 бумажек с паролями, которые теперь никому не нужны. Я даже не читала документы. Просто сгребла все в коробку. Как будто убирала место преступления. Поездка в лифте вниз. Была как поездка в могилу. Только когда я вернулась домой, с 2 бокалами вина из коробки и лицом в разогретом буррито, я вспомнила про нижний ящик стола. Я почти никогда туда не заглядывала. Только если заедал принтер. Или кто-то крал мою любимую ручку. И вот я нашла это. Между старой мышкой и мячиком от стресса. В виде смешного талисмана компании. Лежал мой первый трудовой договор. Все еще в конверте, все еще с подписью. Я развернула его, как будто это был проклятый свиток. И каждая строчка била меня по лицу, как мокрая тряпка. И вот на странице 6. В пункте 12b, мелким шрифтом. Если сотрудницу увольняют без причины, она имеет право на 10% от чистой прибыли компании. За тот квартал, когда ее уволили. Вместо обычной премии и выходного пособия. Я моргнула. Прочитала еще раз. 10% это не просто бонус моего отдела. Это 10% от всей квартальной прибыли компании. Я так рассмеялась, что вдохнула вино через левую ноздрю. И подавилась фасолью. Потому что вот в чем суть, дорогая. Они думали, что обманули меня.
Но этот пункт в контракте написала я сама. Еще в 2016 году, когда компанией руководили нормальные люди, которые верили, что лояльность надо вознаграждать. Это была страховка для топ-менеджеров. Но тогда, в начале, мне разрешили вести переговоры, потому что я была единственной, кто смог заключить контракт. На $1 миллиард по вопросам безопасности. Дэвид никогда не читал мой контракт. Конечно, нет. Он даже меню на обед не читает. Если там не выделена курица с пармезаном. И вот теперь. У меня был документ, который доказывал. Они должны мне не 40 тысяч. И не $100 тысяч. Нет, дорогая. Они должны были семизначную сумму. А если бы они решили играть грязно? Я бы пришла на их садовую вечеринку с огнеметом. В понедельник утром я пошла в грустную юридическую контору в центре города. Про адвоката там в Yelp писали, что он как питбуль с бешенством в костюме. То, что нужно. Внутри пахло жженым кофе и принтерным порошком, что, если честно, точно передавало мое настроение. Адвокат Грег Фиск был низкий, жилистый мужик в помятом галстуке. Будто он подрался с мусоропроводом. У него были глаза, которые не моргали. Со времен президента Буша. Он едва кивнул мне и просто показал на стул. Напротив себя. На нем лежала куча папок. Половина тунцового сэндвича. И что-то, похожее на заряженную рогатку. Он начал листать мой контракт и сказал: «Тебя уволили за неделю до премий, без причины». Так они и сказали, корпоративная реструктуризация. Я повторила эту фразу вслух, сжав пальцы так сильно, что они хрустнули. Грег тихо присвистнул. Что-то в его тоне значило. «Чёрт, у тебя реально есть шанс, или...» «Будет интересно посмотреть, что из этого выйдет». Он постучал по строчке в контракте своей обгрызенной ручкой. Там все было четко, как стекло. 10% от чистой прибыли за квартал. Если уволили без причины. Они сами на это согласились. Когда директор компании еще был нормальным человеком. А не копией Чингисхана в костюме. Грек улыбнулся, и я впервые за 48 часов почувствовала облегчение. Но потом он добавил. И это было как ведро ледяной воды. Они никогда не признают, что уволили тебя просто так. Ни за что. Они скажут, что ты была проблемной. Допускала ошибки. Вели себя непрофессионально. Что угодно, лишь бы все запутать. У меня сжался живот. Я прямо слышала, как Дэвид самодовольно говорит. Нэнси в последнее время тяжело работала в команде. Проблемы с настроением. Не поддерживала стратегические цели. Все эти пустые корпоративные слова. Потому что я не позволила ему забрать заслуги моей команды. Я спросила. Они все это просто выдумают. Грег кивнул. Возможно, уже выдумали. Поднимут твои письма. Перевернут смысл. Скажут, что ты срывала сроки. Или портила отношения с клиентами. Могут даже придумать липовые выговоры, которые ты никогда не получала. Я сжала кулаки. И что теперь? Теперь действуем первыми, сказал он, наклонившись ближе. Создавай документальные доказательства. Покажи, что ты была ценным сотрудником. Собери все письма от начальства. Где тебя хвалят. Отзывы от клиентов. Награды, все, что покажет твою ценность. Чтобы нельзя было сказать, что ты просто сидела без дела. Я кивнула. Сердце билось сильно. А причина, по которой тебя уволили? «Деньги», — сказал Грег, и взгляд у него стал острым.
Они убрали тебя, чтобы оставить больше бонусов для начальства. Такое случается часто. Найди подтверждение. Ты не одна такая. Многих увольняли прямо перед выплатами. Вот твой рычаг давления. Я вышла из его офиса. Не столько злая, сколько как врач перед боем. Хаос, который творился в пятницу вечером, исчез. Теперь все было тихо, холодно и очень продумано. Если они хотели солгать, я собиралась поймать их с поличным. Первый шаг был понятен. Мне нужен был кто-то внутри компании. Верный человек, который еще и зол, как я. И я знала, кто это. Мария сидела в дальнем углу кафе, куда мы часто заходили по пятницам, когда работа была тяжелой, а времени в обрез. Мы ели там дешевую лапшу. Только на это и хватало бюджета. Когда я вошла, Мария уже была там. Она держала стакан с водой так, будто там был яд. Когда она увидела меня, ее глаза вспыхнули. Не от радости, а как будто внутри загорелся костер. «Они сказали всем, что ты ушла по собственному желанию», — прошипела она, даже не дав мне сесть. Мол, просто надоело, и ты ушла. За неделю до премий. Ну, пиар у Дэвида, как всегда, в деле. Сказала я, садясь напротив. Дай угадаю, он уже занял мой кабинет? Занял, сделал там ремонт. И, наверное, поставил себе еще одну комнату для своего огромного эго. Я попыталась улыбнуться, но улыбка не дошла до глаз. Он думает, что это все. Что я просто исчезну с постом на LinkedIn. Типа, открыто для новых возможностей. Мария наклонилась вперед, понизила голос. Ты даже не близка к тому, чтобы сдаться. Выдохнула она, будто все это время ждала, когда можно выпустить злость. Хорошо, потому что у меня кое-что есть. Дэвид ходил по офису и жаловался, что его команда будет выглядеть слабой на бумаге. Что он, мол, сократил людей. И теперь может отчитаться перед советом о хорошей экономии в 3-м квартале. Этот жирный пункт — это я. Добавила Мария с горячью. 2 менеджера проектов ушли. Один из HR, а Джеральд из отдела комплаенса. Я удивилась. Джеральд. Серьезно? Тот самый, который сортировал свои письма по алфавиту? Да. Думаю, для него это тоже было неожиданно. Никого не предупредили. Просто спасибо за вашу работу. И все. Вот ваши достоинства в желтом конверте. Сказала Мария с горячью. Я откинулся на спинку стула. Значит, они не просто сокращали людей. Они чистили отчеты перед выплатой бонусов. Почищали документы, не офис. Но, Нэнси, это еще не все. Сказала Мария и быстро огляделась по сторонам. Помнишь тот большой тендер? Проект для 40-х? Тот, над которым мы работали неделями? Я буквально тогда жила на батончиках и сухом шампуне. Помню, кивнула я. Так вот, мы выиграли его. Я моргнула. Нам об этом официально не сообщили. Потому что пока все держат в секрете. Но Дэвид уже включает прибыль от него в прогноз на 3-й квартал. Сделка огромная. Прибыль бешеная. Финансовый директор чуть не упал в обморок, когда услышал цифры. И знаешь, когда ее подписали? На следующий день после того, как тебя уволили. У меня в горле пересохло. Горечь подступила к языку. Так вот зачем они меня уволили? Сразу после того, как я обеспечила им прибыль, которая пойдет прямиком в их премии. Сделку не афишировали. Доходы приукрасили. Расходы урезали.
Классическая схема ради бонусов. Мария кивнула. Ты для них не угроза. Ты просто строка в бюджете, которую они могли спокойно вычеркнуть. Я посмотрела в стакан с водой. Но вместо своего отражения я увидела бухгалтерскую таблицу. Свое имя, выделенное красным. Прибыль в черном. И внизу жирная, противная подпись Дэвида. Ты сможешь мне это доказать? Письма, протоколы, переписку? Мария кивнула снова, на этот раз серьезно. Я буду осторожна. Пришлю все, что смогу. Только с личного аккаунта, только тебе. Не хочу, чтобы ты пострадала, тихо сказала я. Она усмехнулась. Пожалуйста. Я пережила 3 волны сокращений. И командный тренинг с самим Дэвидом. Я знаю, как ходить по минному полю. Мы расплатились наличными и ушли поодиночке. Я вернулась к машине и вдруг почувствовала то, чего не чувствовала со дня увольнения. Уверенность. Руки больше не дрожали. Я набрала номер Грега. «Пора начинать», — сказала я. Через час он уже отправил письмо. Официальное, заказное. Настоящее юридическое предупреждение. Всего 1 абзац. И он все поменял. Согласно пункту 12 трудового договора мисс Левин. Мы требуем выплату 10% от чистой прибыли компании. За квартал, так как ее уволили без причины. Компания включила режим защиты. А Дэвид даже не понял, какую гранату я подбросила под его лакированный стол. Ответ пришел через 3 дня. Письмо на толстой бумаге. Пахло так, будто его сбрызнули дорогим одеколоном. Фирма называлась как будто Грейсон, Фелдер и Кок. Словно список парней, живущих в общежитии Еля. Грег читал письмо вслух, а я тем временем бродила по его кабинету. Словно ищейка, учуявшая бифштекс. Трудовой договор с мисс Левин был расторгнут. По уважительной причине. Есть документы, подтверждающие ее проблемы с работой. Дальше рявкнула я. Многократное нарушение дисциплины. Непрофессиональное поведение. Несоответствие стратегическим задачам. Прилагаются 3 выговора. 2 плана улучшения. Итоговая негативная оценка. Все подписаны Дэвидом. Я застыла. Это чушь. Я этого никогда не видела. Грег спокойно кивнул. Словно уже 100 раз такое проходил. Ни одного документа, ни одной бумаги? Спросил он. Ни одного, ответила я. Если бы я хоть один видела, я бы сделала из него растопку. Для той вонючей свечки, которую Дэвид подарил мне на прошлое Рождество. Грег подвинул кучу бумаг. Я взяла верхний лист. Дата — 14 июня. Там было написано, что я якобы спорила с Дэвидом на общем собрании. Что я назвала его стратегию бессмысленной. И подорвала его авторитет перед всей командой. Но я помнила тот день совсем иначе. Мы просто купили пончики всем. Мы ведь тогда закрыли проект на 2 недели раньше срока. Кстати, чек за пончики до сих пор лежал у меня в почте. А еще ни один из этих документов не был подписан мной. Нигде. Только жирная закорючка Дэвида внизу. И ужасная верстка. Будто документ делал стажер, который даже не знает, где кнопка ТЭП. Грег постучал по углу бумаги. «Они готовятся», — сказал он. «Если смогут доказать, что тебя уволили по уважительной причине. Тот пункт в договоре не сработает. Ты не получишь ни копейки. Зато получишь испорченную репутацию и проблемы с будущей работой». Вот оно. Вся суть. Я смотрела на бумаги и сжимала кулаки. Они врут,
прошептала я. Они фальсифицируют документы. Это не просто подло. Это незаконно. Грек откинулся на спинку кресла. «Докажи это», — сказал он. Эти слова резанули. Не потому, что он был резким, а потому, что он был прав. Я могла хоть в мегафон кричать, что не видела этих бумаг. Но если нет доказательств, что их сделали уже после моего увольнения, это будут просто мои слова против их. А у них юристы, связи и миллионы. И тут я вспомнила. Что-то вроде мелочи. Но, возможно, ключевой. Дэвид никогда сам не писал обзоры на сотрудников, сказала я медленно. Он даже не знал, как это делать. Он просто отправлял шаблон своей помощнице. И просил ее накидать что-то про лидерство. Грек поднял бровь. «Думаешь, это написала она?» «Нет», — ответила я. «Но если он сам это сделал?» Он точно использовал свой комп. А это значит, там осталась Мерида. Я достала телефон и начала писать Марии. Пора было копнуть глубже. Эти файлы не просто фейк. Они цифровые следы, которые могут показать, кто их на самом деле сделал. Мне нужно было, чтобы Мария достала оригиналы не ПДФ, не сканы, а настоящие документы ОРТ. Если она возьмет их с общего диска или с ноута. Там будут метки времени. А если метки стоят после твоего увольнения? Сказал Грек с усмешкой. Тогда мы их прижали. У меня внутри все бурлило, как шторм. Снаружи спокойно. А внутри темная волна, готовая смести все. Они думали, что я сдамся. Что сотрут мое имя и перепишут историю. Но Дэвид допустил одну глупую ошибку. Он недооценил того самого человека, который всегда сохранял все чеки. Теперь я был здесь не ради денег. Я пришел за их репутацией. И я принес с собой огонь. Сообщение от Марии пришло после полуночи. Словно тайная записка от подполья. «Боже, тебе это понравится». Я сел в постели, сердце колотилось. Экран телефона светился голубым. Словно обещание мести. Я почти дремал под фон телевизора. И недопитый винный коктейль. Но теперь адреналин пошел по венам. Как топливо в ракете. К письму были прикреплены 4 файла. Именно те орт-доки, которые мы искали. Мария нашла их в папке на общем диске, которую Дэвид зачем-то назвал «Ехец Приватионы». Человек, который даже не знал, как отключить микрофон в заом, почему-то думал, что цифра в конце. Название папки защитит его от взлома. Я сразу переслал файлы Грегу. И открыл первый документ на ноутбуке. Смотрю наверх, дата создания. 4 октября, 10 часов 14 минут утра. А уволили меня 3 октября. Они сфальсифицировали предупреждение. После того, как я уже вышел из офиса. Я расхохоталась громко и от души. Как человек, который нашел бриллиантовое кольцо. В пакете с собачьими какашками. Да, это не звучало изысканно. Но, черт возьми, это было прекрасно. Соседи, наверное, подумали, что я или пьяная, или читаю заговор. Через 3 минуты позвонил Грек. И голос у него был, как у ребенка в рождественское утро. С огнеметом в руках. «Вот оно», — сказал Грек, почти не дыша. «Это твой железный аргумент. Тут нечего прятать. Если мы покажем это судье, или хотя бы намекнем, они сдадутся. Быстро. Так быстро, что у них останутся ожоги от тормозов». Я открыл следующее сообщение от Марии. В нем была таблица Excel. Прогноз прибыли за 3-й квартал.
Файл назывался только для внутреннего использования. Там были все крупные сделки квартала. В том числе та самая, необъявленная, на 40 миллионов. Которую заключила моя команда. В прогнозе стояла цифра. 38,6 миллиона долларов чистой прибыли. Я уставился на экран. В груди сдавило. Потом я начал считать. 10% от 38,6 – это 3,86 миллиона. Это не просто бонус. Это как выиграть в лотерею. Это оплатить мамины долги за лечение. Это каждое утро, когда я молчала на совещаниях. В то время как Дэвид коверкал слово «синергия». Я тупо смотрел на цифру. Пока Грег что-то говорил в ухо. Про стратегии, суд, давление, компромисс. Но я думал только об одном. Как же они все испортили. Они могли просто уволить меня. Просто выплатить сумму и точка. Но нет. Они стали жадными. Они солгали. И теперь сами дали мне оружие против себя. Это уже было не про деньги. И не про мою честь. Честь у меня уже есть. Теперь речь шла о том, чтобы остановить их. Чтобы никто другой не пострадал. Только потому, что кто-то хочет получить побольше. Рождественских акций и премий. Я сказал Грегу. Пока никаких писем. Ждать. Почему? Спросил он. Мы не просто их ударим. Мы их поставим в угол. Он замолчал на пару секунд. И что мы делаем? Сервируем стол. Пусть думают, что все под контролем. Пусть расслабятся. А потом резкий переворот. Я больше не играю в защиту. Теперь я ставлю ловушки. Через 2 дня пришел курьер с конвертом. Он выглядел так, как будто предпочел бы вручать повестки в суд. Мне даже не нужно было открывать конверт, чтобы понять, что внутри. Запах страха и дешевого дезодоранта. Внутри 5 страниц, написанных в таком стиле. Как будто юрист пытался выглядеть щедрым. Но боялся показать, что ему страшно. Они предлагали мне $150 000. Один раз и все. Вот так они понимали великодушие. Копейки, если сравнивать с тем, что я уже заработала. И уж точно не то, что мне положено по договору. Никакого признания вины. Никакого слова о нарушениях. Только фраза про желание закрыть дело. И сохранить хорошие отношения. Грег пролистал бумаги и усмехнулся. Будто видел, как ребенок пытается обмануть в покере. Они боятся. Они знают, что у нас что-то есть. Просто не знают, насколько серьезно. «Отлично», — сказал я. «Оставим пока все как есть». И тут, будто судьба решила помочь. Я получил письмо от Фрэнка Элдриджа. Фрэнк не тот, кто любит лезть на рожон. Он все еще работал в компании. Спокойный парень из финансового отдела. Всегда с таблицей Excel на экране. И кружкой «Я хорош в цифрах». Единственный раз, когда я слышала, как он повысил голос. Это когда кто-то переставил принтер, не сказав ему. Поэтому, когда я прочитала его письмо. Короткое, жесткое и полное злости. Я поняла, что-то серьезно не так. Слышал, что случилось. Есть кое-что, что тебе стоит увидеть. Меня уволили после того, как я начал задавать вопросы о прибыли за 3-й квартал. Они явно что-то скрывают. Дай знать, если хочешь поговорить. Мы встретились в забегаловке у трассы. С ободранными диванами и официантками, которые всех называют «зайчик». Фрэнк выглядел плохо. Глаза темные, усталые.
Пальцы дрожали на чашке кофе. Будто все еще набирали цифры на клавиатуре. Меня уволили через 3 дня. После того, как я указал на странные проводки. В разделе 40-х. Он сказал, что доходы считались неправильно. Доход, который нужно было провести позже, перенесли в 3-й квартал, чтобы показать якобы рост прибыли и выдать большие бонусы. Он мрачно кивнул. «Я пытался поговорить с экспертом», — сказал он, но мне отказали. А потом вызвали в отдел кадров МОЛ для конфиденциального разговора. Через 2 дня меня уже сократили. Он сделал воздушные кавычки так резко, что ими можно было бы резать хлеб. Потом достал флешку из кармана. «Вот оригинальные прогнозы», — сказал он. «Те, что я отправил до того, как финдиректор велел все переделать. Я сохранил копии. Сделал резерв в облаке. Успел до того, как они заблокировали мне доступ. Я вернулась за руль, руки дрожали. Это был не просто свидетель. Это было доказательство. Теперь у нас был второй голос изнутри. Он подтверждал мои подозрения. И даже больше. Фрэнк мог рассказать, что его уволили за то, что он говорил правду. Он знал о приказах сверху. И о том, как именно фальсифицировали цифры. Это больше не было просто моей историей. Теперь это было уголовное дело. Дэвид и его друзья. Это не просто люди, которые любят деньги. Они грязные. В тот же вечер я отправила Грегу все файлы. Он перезвонил после того, как их прочитал. «Это все меняет», — сказал он. «Это уже не просто суд. Это ядерная бомба. Если мы пойдем с этим в открытую, их могут проверить регуляторы. Комиссия по ценным бумагам. Генеральный директор никогда такого не допустит. И точно не ради Дэвида. Значит, мы заставим его выбирать», — сказала я. Мы придумали новый план. Никаких долгих разбирательств. Один удар. Быстрый. Точный. Одна встреча. Одна переговорная. Дэвид, генеральный директор, юристы. И мы. Грег назвал это переговорами. Я — бойней. Потому что мы больше не просили справедливости. Мы пришли забирать свое. Комната была как операционная. Чистая, холодная, безэмоциональная. Создана для того, чтобы люди не чувствовали себя людьми. Полированный стол. Ряд бутылок с водой, как патроны. 4 кожаных кресла по обе стороны. Слишком удобные для такой грязной встречи. Я села прямо напротив Дэвида. Он не смотрел прямо на меня. Все время отвлекался, то запонки поправит, то ручку крутит, то телефон проверяет. Будто ждет, что вот-вот придет сообщение и вытащит его из этой ловушки. На нем был пиджак за $900. Но выглядел он, как человек, у которого все рушится прямо на глазах. Рядом сидел Рейнольдс. Генеральный директор. Холодный, как айсберг. В строгом костюме. Он никогда не кричал, но мог уволить целый отдел, просто сказав одно слово. Грег сидел рядом со мной. Спокойный, как будто мы просто завтракали во вторник. Без галстука, с закатанными рукавами. Перед ним лежал желтый блокнот. Весь в заметках, которые могли разрушить чью-то карьеру. «Начнем», — сказал Грег. И положил флешку на стол. Юрист компании женщина по имени Джанин. С видом обиженной бывшей. Подключила флешку к ноутбуку. На экране позади включилась презентация. «Пункт 1», — сказал Грег. «Документы, которые якобы объясняют увольнение моей клиентки. 3 выговора, 1 план по улучшению.
Одна итоговая оценка. Все эти документы, по вашим словам, были сделаны до увольнения. Дэвид уселся поудобнее, снова самодовольный. Как будто снова стал важным. Она не слушалась, сказал он. Постоянно спорила с моим решением. Спросите кого угодно. Грег поднял руку. Нам не нужны слова. У нас есть даты создания файлов. Он нажал кнопку. И на экране появился орд-документ. Панель мерит. Дата создания 4 октября, 10 часов 14 минут утра. А мисс Ливен уволили 3 октября. Этот документ не существовал, когда она еще работала. Но он был использован как причина ее увольнения. Грег нажал кнопку еще раз. Новый документ 4 октября, 10 часов 19 минут. Еще один. Еще. Еще. Все сделаны утром после увольнения. В течение 45 минут. Все датированы задним числом. И все в папке, откуда их потом достали. Как якобы реальные доказательства. Джанин занервничала, заёрзала. Рейнольдс прищурился и посмотрел на Дэвида, который теперь выглядел так, будто зря выпил 3-й эспрессо. Грег продолжил. Новый слайд. Пункт 2. Показания под присягой Фрэнка Элдриджа. Бывший старший аналитик. Уволен 3 недели назад. После того, как поднял вопрос о подозрительной бухгалтерии. В разделе 40. У Рейнольдса дернулась челюсть. В этом заявлении есть копии первых прогнозов за 3-й квартал. И письма от вашего финансового директора, в которых он приказывает переделать цифры. Смысл показать прибыль не в 4-м, а в 3-м квартале. Как раз перед начислением бонусов. И еще, добавил Грег, откидываясь на спинку стула и сцепляя руки. Давайте подытожим. Моя клиентка заключила сделку на миллионы, которая подняла квартальную прибыль. После этого ее уволили без причины. Потом были сфабрикованы документы, чтобы оправдать ее увольнение. А еще уволили другого сотрудника. За то, что он поставил под сомнение сами цифры, с помощью которых все это скрывали. «Хотите продолжать?» — спросил Грег. Джанин открыла рот, потом закрыла, потом повернулась к Рейнольдсу. «Дэвид». Казалось, Дэвид хочет провалиться в свой ипад. Рейнольдс долго смотрел на экран. Потом медленно повернул голову к Дэвиду. «Ты сказал, что все улажено». Дэвид сглотнул. Я думал, что ничего не выйдет наружу». Рейнольдс произнес спокойно. «Выйди из комнаты». Джанин выглядела так, будто тоже хотела сбежать, но осталась сидеть. Дэвид поднялся, запнулся и поспешил к двери. На выходе он задел стул. Тот с грохотом упал. После этого в комнате стало удивительно тихо. Рейнольдс повернулся ко мне. «Мисс Ливен, могу с вами поговорить наедине?» Грег взглянул на меня. Я кивнула. Джанин хотела возразить, но Рейнольдс махнул рукой. «Только мы». Комната быстро опустела. Будто кто-то вытащил пробку из аквариума. Остались только я и генеральный директор. 2 хищника. Война закончилась. Теперь разговор о цене мира. Рейнольдс подождал, пока дверь за Джанин не закроется. И заговорил. Без лишних слов. Без извинений. Без притворной вежливости. Даже без того, чтобы прочистить горло. Просто деловой расчет. В живом человеческом теле.
«Вы здесь не для того, чтобы сжечь все дотла», — сказал он. «Вы здесь за деньгами». Я посмотрела на него пристально, секунду, потом кивнула. Он был прав. Он полез в карман пиджака и достал папку. Она была тонкая, но выглядела как оружие точное и смертельное. Он протянул ее мне через стол, как будто это было меню, и он уже знал, что я закажу. Полные 10% от предварительной квартальной прибыли. Финальные цифры могут немного поменяться после аудита. Деньги переведут в течение 3 рабочих дней после подписания. Грег быстро открыл папку, просмотрел все бегло и точно. Его лицо не изменилось, значит, все по-настоящему. «Соглашение, а не разглашение?» — спросила я, хотя уже видела, как эти пункты торчат в конце, как опухоли. Он кивнул. «Жесткое. Никаких разговоров с прессой. Никаких обсуждений с будущими работодателями. Вообще никаких разговоров. А Дэвид?» — спросила я, медленно постукивая пальцем по столу. «Уходит. Немедленно. Официальная причина нарушения внутренних правил». Я не улыбалась. Это было не нужно. Удовлетворение было, но холодное. Не радость. Просто чувство, что справедливость восторжествовала. Чистая, как химия. В глазах Рейнольдса не было вины. Он просто защищал свою компанию. Его запонки — это система сдерживания ущерба. Я снова постучала по папке. У меня 2 условия. Он даже не моргнул. «Говорите». Первое — Фрэнк Элдридж. Вы выпишете ему чек. Назовите это консультацией. Он заслуживает в 10 раз больше, но вы дадите ему $250 тысяч. И все это оформите как обычную деловую сделку. Рейнольдс открыл рот, хотел что-то сказать, но передумал. Сделано. Второе. Марии нужно рекомендательное письмо. Анонимный источник, но авторитетный. От вас лично. Без пустых слов, без типичных формулировок от отдела кадров. Настоящее письмо, которое поможет ей найти работу. Он посмотрел на меня и сказал: «Вы защищаете своих людей». «Нет», — ответила я. «Я наказываю ваших». Грег тихо кашлянул, чтобы скрыть смех. Рейнольдс встал, поправил пиджак. «Мой юрист все подготовит к утру. Вы получите финальную версию к полудню». Я тоже поднялся. Через 3 дня мы пожали друг другу руки. Его рукопожатие было сухим, крепким и совершенно без эмоций. Мы с Грегом вышли из здания, как будто вернулись с похорон. Только с полными карманами. И правда, в каком-то смысле это были похороны. Карьера Дэвида закончилась, лежала в тонкой папке. Репутация, построенная на обмане и воровстве, теперь стала сноской в конфиденциальном соглашении. На улице дул холодный ветер, пробирал сквозь пиджак. Но мне было тепло. Я не просто победила. Я переписала финал. И за это мне заплатили. Платеж пришел во вторник, в 9 часов 7 минут утра. Я так долго смотрела на сумму, что на секунду забыла, как дышать. 7-значная цифра. Чистые, легальные деньги. Сумма была такой большой, что мое банковское приложение на мгновение зависло, будто оно тоже должно было обдумать, как с этим жить. Я не плакала. Сначала я зашла на сайт больницы, долг мамы был обнулен. Потом закрылась ипотека. Кредитки, медицинские займы, быстрые кабальные долги, которые я брала, чтобы покупать маме лекарства, все исчезло. Все очищено, как доска после исповеди. Мне все еще не верилось, пока я не позвонила маме. Она взяла трубку после 2-го гудка, сразу насторожилась. «Ты что, сделала что-то незаконное?» «Нет», — ответила я. Просто заставила корпорацию выкашлять душу. Она усмехнулась. «Ну, наконец-то. Давно пора».
Мы болтали, пока я оформляла перевод для Фрэнка за консультацией. Когда я ему рассказала, он заплакал. Сказал, что никто никогда так за него не заступался. Я посоветовал Фрэнку купить новый ноутбук, настоящую кровать и упаковку дорогого алкоголя, пусть порадует себя. А у Марии хорошие новости. Письмо от Рейнольдса пришло быстро. Он даже не пытался отказаться, понял, что дело плохо. Через 2 дня она позвонила мне. Мы снова встретились в том же тайском ресторане, сели в ту же кабинку. У нее в глазах стояли слезы. В руках предложение о работе. Они сказали, что я ценный специалист и что не хотят меня упустить. «Конечно», — ответил я. «А теперь иди туда и делай вид, что не умнее их всех». Так и продвигаются по карьерной лестнице. На этом можно было бы закончить. Но нет. Некоторые истории нужно заканчивать громко. Так что я сделал еще один шаг. В тихий четверговый вечер я открыл бутылку шампанского, которая стоила больше моей первой машины, и написал отзыв на сайте вакансий. Не злой, не мстительный, просто честный. Будьте осторожны, если вам обещают бонусы, а потом внезапно реструктуризация. Эта компания ценит молчание больше честности. Тут увольняют за прибыль. Этика на втором плане. Главное — видимость. А бухгалтерию здесь используют как оружие. Имена я не называл. Но любой, у кого есть голова на плечах и интернет, понял, о ком речь. Через неделю видео с отзывом стало вирусным. Мне писали незнакомцы в LinkedIn, благодарили за то, что подтвердил их догадки. Один рекрутер даже спросил, не могу ли я проконсультировать их по теме, как избавляться от токсичной культуры. Я отказался, я был занят. Сидел на террасе своего нового пляжного дома. Купленного за наличные. Передо мной океан. Вокруг тишина. Мама на громкой связи. Вдалеке слышен крик чаек, дерущихся за картошку фри. «Что пьешь?» — спросила она. «Шампанское», — ответил я. Не то, что можно купить по акции. А повод. Я покрутил бокал, глядя, как поднимаются пузырьки. Я прочитал мелкий шрифт и использовал его, чтобы задушить гиганта. И я поднял бокал за каждую таблицу, каждое проигнорированное предупреждение, за каждый самодовольный взгляд, что привел меня к этому моменту. Потому что некоторые мосты нужно сжигать. А из некоторых выходов стоит делать салют.